Уважаемые дорогие словацы, каждому человеку судьбой определен край, где он живет, трудится, растит детей. Для нас с вами таким местом стал Салават, который в этом году отмечает 72-ю годовщину. Хотел бы пожелать вам всем добра, счастья, трудолюбия, работать на благо нашего города, развиваться на благо нашего города, растить своих детей, любящим свой город.